Всем привет, друзья! Ну вот и заканчивается наша навигация. Сейчас будем переставляться под кран и планируем сегодня подниматься на берег. Так что навигацию 2021 года фактически считаем законченной. Ну что, в путь. Плывут седые облака в лазуре высоты. Я как мальчишка погружен в мечты, И изменяясь на лету, уходят облака в мечту. Они плывут как сны точь-точь, прочь, прочь, прочь. Плывут седые паруса торжественно чисты. Я как мальчишка погружен в мечты, И уменьшаясь на лету, плывут кораблики в мечту. Не в силах ветра превозмочь, прочь, прочь, прочь. Ну и вот мы тут перешвартовались и ждем крана. Вон он там уже складывается. Скоро к нам подойдет.
ни разу не играли. Он на прошлый раз правильно. Нет, все время
И вот после подъема приступили к помывке корпусов. Сперва Леха свой моет, потом мы помоем. И вот пока мы ждем, пока нам освободится кархер, происходит сбор урожая. Яблоки нынче уродились. Да, Сорт Владимировка. как виноград. Сорт Владимировка, да. Густой, как виноград. И такой же крупный. Крупнее. Да, это вот яблоки. Просто нынче яблок завались. Да собирай все, какие есть, что ты. Куда мне стул? Ну, будет варенье-то. Ну или компот. Ну, вот тебе с какой тщательностью отмывать-то? А то Ну, грязь смывай, да и все. ну, грязь-то грязь, а она краской. Вот и мы сейчас помоем корпус. И можно будет зимовать. Все, сезон наш закончился. Хороший был сезон, хорошо походили в этом году. Могли бы и лучше, конечно, но все равно неплохо. Так что вот так, друзья, с окончанием навигации. Всем хорошего настроения. Всем хорошо перезимовать эту зиму. Ну, всем пока. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки, оставляйте комментарии. Всем удачи!